хуя курю, блядь. Бросать надо. Вышла накануне Рождества и стала главным праздничным хитом в Великобритании. Также она участвовала в Австралии и Новой Зеландии. Хотя ничего удивительного в таком успехе нет. Николь Кидман родилась в Австралии и у себя на родине считается настоящим культурным достоянием. А благодаря совместной песне с ней, когда-то все австралийцев стало природой Макс. Анализ покажет сегодня, блин. Если все нормально, то во вторник, я думаю, сегодня-то. Ну, вчера сдала. А я тоже каждый день, блядь. Ночью сегодня два раза закапываю. Тебя, Миша, я, блядь, уже... Закладывает ноты, блядь. Я 30 лет капаю уже, блядь. Да не, я вот года 3, блядь. Ну, я 30 лет. Не, ну, у меня там нос сколько раз сломанный. У меня же там, блядь, так все... у меня нормально. Все кости в разные стороны. Старческая, наверное. Вот это залью, блядь, продвинул душу, потом хуй. Не, он дешевый, покупаю по 30 рублей, блядь. Так эти вон, я, Нафтизин, Ринориус, Ринорус. Ринорус, да, вот это. И самый дешевый, самый нормальный. И этот, и я их чередую, блядь. И Нафтизин вместе, вместе с этим.